Илья Анатольевич, сегодня у нас 8-е березня. Спасибо, вы у нас сделали сранку сюрприз, Привітали. Привітайте наших болівальників, наших спортсменів, дівчат, которые сегодня финишировали на этих трассах за межами Украины. На самом деле, сегодня такой большой праздник, женский день, поэтому всех женщин поздравляем с 8 марта. Счастья, здоровья, любви, быть любимыми, самим любить, весеннего настроения, тепла, уюта в душе, в семье, во всем. Мы вас искренне поздравляем, девчонки, мы вас всех любим. Дякую. Сергій Анатолійович, Ви вже в ролі спеціаліста, який організовує змагання, який підготовлює багато сюрпризів як у полівальниках, так і спортсменів, підготовка цієї дистанції, от порівнюючи минулий рік і цей рік, що у нас крокує вперед. А що ви б хотіли надолужити, і плани ваші на майбутнє керівника і підготовки змагань? Ну пасаю прошлым годом. Немножко этот год более для меня легким оказался. Это в первую очередь то, что хорошие, хорошие погодные условия в этом сезоне были. Много снега, поэтому... В этом сезоне этого нет, поэтому в судейской бригаде гораздо э, легче справляться э, и организаторам, э, и продавцам базы, э, и рабочим базы, Поэтому в этом очень нам поспособствовала погода. А что касается дальнейшего, конечно, необходимо повышать профессионализм наших судей, потому что как показывает практика и этого сезона были моменты, где оказывались судьи в чем-то не сильно готовы, поэтому такие моменты нужно исправлять. Я понимаю, что исправлять за счет таких моментов, когда происходят на соревнованиях какие-то форс обстоятельства. Только так мы сможем в дальнейшем кого-то сделать анализ. Но, в принципе, для нас это тоже идет урок. Плохой опыт тоже опыт, поэтому понемножку уровень организации проведения соревнований и судейства понемножку улучшается.